саду смородина, толстый тополь у ворот. У реки березка, скромница и ромашковый бугор, а другим, наверное, вспомнится свой родной московский двор. В Ужах первые кораблики, где недавно был каток, и большой соседней фабрики громкий радостный гудок. Или степь от маков красная, золотая целина. Родина бывает разная, но у всех она одна. Июнь, Россия, воскресенье, рассвет в объятиях тишины. Осталось хрупкое мгновение до первых выстрелов войны. Через секунду мир взорвется, смерть проведет парад алле, и навсегда погаснет солнце для миллионов на земле. Безумный шквал огня и стали не повернется сам назад. Два супербога, Гитлер, Сталин, а между ними страшный ад. Июнь, Россия, воскресенье, страна на грани, быть не быть. И это жуткое мгновение нам никогда не позабыть. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой, с фашистской силой темную, с проклятою ордой. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, идет война народная, священная война. Полем вдоль берега крутого, мимо хат, в серой шинели рядового шел солдат. Шел солдат, преград не зная, шел солдат, друзей теряя. Часто бывало, шел без привала, шел вперед солдат. Шел он ночами грозовыми, в дождь и в град. Песню с друзьями фронтовыми пел солдат, глотая слезы. Пел про русские березы, про кари очи, про дом свой отчий. Пел в пути солдат. Будто прирос к плечу солдата автомат. Всюду врагов своих заклятых бил солдат. Бил солдат их под Смоленском, бил солдат в поселке Энском, глаз не смыкая, пуль не считая, бил врагов солдат. Поле вдоль берега крутого, мимо хат, в серой шинели рядового шел солдат, слуга отчизны, шел солдат во имя жизни, землю спасая, смерть презирая, шел вперед солдат. На фотографии в газете нечетко изображены бойцы. Еще почти что дети, герои мировой войны. Они снимались перед боем, в обнимку четверо у рва. И было небо голубое, была зеленая трава. Никто не знает их фамилий, о них ни песен нет, ни книг. Здесь чей-то сын, и чей-то милый, и чей-то первый ученик. Они легли на поле боя, жить начинавшие едва. И было небо голубое, была зеленая трава. Забыть тот горький год не близкий мы никогда бы не смогли. По всей России обелиски, как души, рвутся из земли. Они прикрыли жить с собой, жить начинавшие едва, что было небо голубое, была зеленая трава. Есть в каждом доме свой герой, кого слезами вспоминаем, кем мы гордимся и порой поступки под него равняем. Он оберег и высший суд, он нас живет законом Божьим, и хочется нам хоть чуть-чуть быть на него во всем похожим. Утихли слезы матерей, но дети их и внуки плачут, у вечных пламенных огней слезу в цветок весенний прячут. Спасибо вам, что мир спасли, что мы стихи на русском пишем, и кланяюсь я до земли вам всем за жизнь мою погибшим. Еще тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдаты подарили в планете великий май, победный май. Еще тогда нас не было на свете, когда военной бурей огневой, судьбу решая будущих столетий, вы бой вели, священный бой. Еще тогда нас не было на свете, когда с победой вы домой пришли, солдаты мая, слава вам вовеки, от всей земли, благодарим, солдаты, вас за жизнь, за детство и весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. Это было в мае на рассвете. Нарастал у стен Рейхстага бой. Девочку немецкую заметил
Наш солдат на пыльной мостовой. У столба, дрожа, она стояла. В голубых глазах застыл испуг, и куски свистящего металла смерть и муки сеяли вокруг. Тут он вспомнил, как, прощаясь с летом, он свою дочурку целовал. Может быть, отец девчонки этой, дочь его родную расстрелял. Но в Берлине под обстрелом полз боец, и телом заслоня девочку в коротком платье белом осторожно вынес из огня. И, погладив ласковой ладонью, он ее на землю опустил. Говорят, что утром маршал Конев Сталину об этом доложил. Скольким детям возвратили детство, подарили радость и весну рядовые армии советской, люди, победившие войну. И в Берлине в праздничную дату был воздвигнут, чтоб стоять века, памятник советскому солдату с девочкой, спасенной на руках. Он стоит, как символ нашей славы, как маяк, светящийся во мгле. Это он, солдат моей державы, охраняет мир на всей земле. Когда на бой смертельно шли вы, отчизны верные сыны, о жизни мирной и счастливой мечталось вам среди войны. Вы от фашизма мир спасли, вы заслонили нас сердцами, поклон вам низкий до земли, в долгу мы вечном перед вами. Вы героически прошли с боями все 4 года и победить врага смогли, и заслужить любовь народа. Спасибо вам, отцы и деды, спасибо, братья и сыны, за ваш подарок к Дню Победы, за главный праздник всей страны. День памяти. День памяти, победы праздник. Несут веков живую вязь, тепло букетов, красок разных, чтоб не терялась в прошлом связь. И плиты скорбные согреты, цветов дыханье полевым. Прими, боец, как дар все это, ведь это нужно нам, живым. Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты, маршируют строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют, фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Рассказ ветерана. Деда, деда, расскажи про победу. Маленькая Катя теребила рукав дедушкиного мундира. Вот уже 5-й год, в День Победы, Василий Сергеевич надевает военную форму с орденами и медалями и приходит со своими внуками к вечному огню. Здесь он погружается в воспоминания и каждый раз рассказывает что-нибудь интересное. Ветеран присел на стоявшую рядом скамейку и посадил правнучку на колени. Все замерли в ожидании. В апреле 1945 года я участвовала в Берлинской операции. Это были тяжелые дни. Мы понимали, что под ногами у нас немецкая земля. О победе мы мечтали в далеком 1941 году. Немцы все еще сопротивлялись. Они надеялись, что еще смогут победить нас, ведь смогли же мы победить их под Москвой. Но мы-то понимали, что ни за что на свете не отдадим этой победы, и мы шли вперед, захватывая все новые дома и кварталы Берлина. Мы сражались за тех, кто так и не дошел до Берлина. Мы сражались за всех тех, кому эта война принесла горе, а в нашей стране нельзя найти семью, которая не пострадала бы от фашизма. 30 апреля я был возле Рейхстага, и когда над зданием заолело знамя победы, я точно помню, что подумал: мы победили. Я также хорошо помню, что все мы тогда, что есть мочи, закричали: «Ура! Победа!». В ночь с 8 на 9 мая маршал Жуков от имени Советского Союза принял безоговорочную капитуляцию Германии, и через некоторое время после этого меня отправили на родину. Я вернулся домой, обнял вашу бабушку, сына, дочерей, но тогда только я и понял, что мы победили, что страшные годы войны позади, а впереди светлое будущее, счастливая жизнь. Старик закончил свой небольшой рассказ, и его внуки, радостно крича «Ура! Победа!», помчались поближе к вечному огню. Ветеран посмотрел на них с нежной улыбкой, и на его щеке блеснула слеза, но это была слеза счастья. Я, ребята,
На войне в бой ходил, горел в огне, мерз в окопах под Москвой, но, как видите, живой. Не имел, ребята, права я замерзнуть в снегу, утонуть на переправах, дом родной отдать врагу. Должен был прийти я к маме, хлеб растить, косить траву. В день победы вместе с вами видеть небо синеву. Помнить всех, кто в горький час сам погиб, а землю спас. Я веду сегодня речь, вот о чем, ребята. Надо родину беречь, по-солдатски свято. Пускай не повторяются такие те войны, пусть не забывают тот подвиг всей страны, пусть радуются дети, пусть путь им истет, закрасила в всем свете, тисы не позволь. Пусть знают, каких деды пожертвовала с собой, сосается победу за мир у нас и покой. Не забывайте о войне, своим потомкам передайте, как гибли прадеды во огне. Вы подвиг предков не предайте. Не забывайте обелиски на месте подвигов былых. Пускай война уже не близко, вы все же помните о них. Не забывайте в праздный час о тех, кто на войне остался. Гордитесь теми, кто за вас в последний смертный бой поднялся. Не забывайте никогда заплаченную ими цену. Храните в памяти, тогда не обесцените победу. Пусть шепчут спину вам враги, забудьте след былых времен, но прошлый опыт говорит, забыл победу, побежден. Не забывайте о войне, держите флаг победы выше, наказывает жизнь вдвойне победу и беду забывших. Салют и слава годовщине, навеки памятного дня. Салют победе, что в Берлине, огнем по праву мощь огня. Салют ее большим и малым творцам, что шли путем одним, ее бойцам и генералам, героям павшим и живым. Салют!